Дорогие братья и сестры, слава нашему Господу за этот день и за этот великий праздник, которым мы можем сегодня радоваться и прославлять нашего Господа. Величие этого праздника в том, что в этом празднике прославляется сила и могущество нашего Господа. И во всем, когда мы вникнем глубже во всю нашу жизнь, мы увидим, что если бы не Господь благословил нас, то не было бы ничего у нас, и нечему было бы радоваться нам. И поэтому мы славим Господа нашего, ибо Он заповедал это. И когда мы прочитаем Слово Божие, в книге Бытие написаны такие слова. Значит, 8 глава с 15 стиха мы читаем такие слова. И сказал Бог Ною, «Выйди из ковчега, ты и жена твоя, и сыновья твои, и жены сынов твоих с тобою. Выведи с собою всех животных, которые с тобою, от всякой плоти, из птиц, скотов, всех гадов, присмыкающихся по земле, пусть разойдутся они по земле, и пусть плодятся и размножаются на земле». И вышел Ной, и сыновья его, и жена его, и жены сынов его с ними. Все звери, и все гады, и все птицы, все движущиеся по земле, по родам своим вышли из ковчега. И устроил Ной жертвенник Господу, и взял из всякого скота чистого, из всех птиц чистых, и принес во все сожжения на жертвеннике. И обаял Господь приятное благоухание, и сказал Господь в сердце своем: не буду больше проклинать землю за человека, потому что помышление сердца человеческого зло от юности его, и не буду больше поражать всего живущего, как я сделал. Впредь во все дни земли сеняние и жатва, холод и зной, лето и зима, день и ночь не прекратятся. Слава нашему Господу за это за то, что он смиловался над человечеством и послал такое благословение. И мы можем радоваться, что Господь послал такое обетование и благословение, что Он благословит независимо от того, что делает человек на этой земле. И мы читаем в Новом Завете, что Бог благословляет и злых, и добрых и посылает свое благословение, и земля дает свой плод. И если мы задумаемся, то в каждом деле и в каждой ситуации есть своя жатва. Почему? Потому что есть начало, над чем человек трудится, чтобы получить конечное, то есть плод. И во всяком деле есть свой плод. В растительных в растительном есть свой плод, в духовном есть свой плод, и во всем есть свой плод. И во всех поступках, и в добрых поступках, и в злых есть плод. От злых поступков человек получает плоды, по лукавству получает, если поступает лукаво, или хорошие плоды получает, если поступает по-доброму и правильному. И когда мы читаем дальше Слово Божие, то мы видим, что в последующее время, когда Господь выбрал себе народ израильский, Он тоже их по-особому благословил, дал им эту землю, и Он обещал им, что Он благословит их всяким плодом и всяким благословением на этой земле, если они будут слушаться Слова Его. И чтобы они должны были праздновать этот праздник жатвы, то есть чтобы они помнили, кто их благословляет, чтобы когда они приходили, они приносили самое лучшее для Господа. И это было даже нужно не для того, чтобы для Господа вот это самое лучшее, а для того, чтобы они могли прославить Господа, что вот такое самое лучшее, самое благословенное Господь благословляет этим человека и посылает человеку. И человек может иметь самое лучшее овцу, самую лучшую пищу, и все самое лучшее может иметь человек. И поэтому, когда люди, когда народ израильский приносил это самое лучшее, он показывал, что это Господь дал это самое лучшее. И да, если мы его сейчас мы принесли для Господа, вроде бы как все пользуются этим, как бы не для меня оно, но, но принесли с той верой, что Господь дал это лучшее, значит, Он может еще лучшее дать. И поэтому нам не жалко для Господа это самое лучшее, которое мы принесли сегодня. И в этом есть глубокая истина, чтобы во всем прославлялся наш Господь. И в Новом Завете, когда Иисус проповедовал на этой земле и служил здесь на этой земле, проповедовал Царство Божие, Божие благословение, он в одно время он говорил притчами, для людей, потому что в Слове Божьем было сказано, что Он будет говорить притчами. И эти притчи тоже говорили о том, что будет жатва, и что эта жатва будет другая совсем немножко, но тоже она будет. И здесь мы читаем, значит, с 24 стиха 13 главу. Евангелие от Матфея мы читаем. «Другую притчу предложил он им, говоря, «Царство небесное подобно человеку, посеявшему доброе семя на поле своем. Когда же люди спали, пришел враг его и посеял между пшеницей плевелы и ушел. Когда взошла зелень и показался плод, тогда явилось, явились и плевелы. Придя же рабы, домовладыки сказали ему, «Господин, «Не добро ли семя сеял ты на поле твоем? Откуда же на нем плевелы?» Он же сказал им, «Враг человек сделал это». А рабы сказали ему, «Хочешь ли мы пойдем, выберем их?» Но он сказал, «Нет, чтобы, выбирая плевелы, вы не выбрали, выдергали вместе с ним пшеницы. Оставьте а расти вместе то и другое до жатвы». И во время жатвы я скажу жнецам, соберите прежние, прежде плевелы и свяжите их в связке, чтобы сжечь их, а пшеницу уберите в жизницу мою. И дальше мы читаем. «Все сие Иисус говорил народу притчами, и без притчи не говорил им. Да сбудется реченое через пророка, который говорил, «Отверзу в притчах уста мои, из реку сокровенное от создания мира. Тогда Иисус, отпустив народ, вошел в дом и приступив к нему ученики его, сказали, «Изъясни нам притчу о плевелах на поле». Он же сказал им в ответ, «Сеющий доброе семя есть сын человеческий, поле есть мир. Доброе семя – это сыны царствия, а плевелы – сыны лукавого. Враг, посеявший их, есть дьявол, жатва есть кончина века, а жнецы – суть ангелы». «Посему, как собирают плевелы и огнем сжигают, так будет при кончине века сего. Пошлет Сын человеческий ангелов своих и соберут из царства его все соблазные и делающие беззаконие, и вернут их в печь огненную, там будет плач и скрежет зубов. Тогда праведники воссияют, как солнце, царствие Отца их, кто имеет уши слышать, да слышит. Слава нашему Господу, что мы есть участниками той жатвы, которая будет еще в свое время, когда придет наш Господь, и когда Он соберет всех детей своих и заберет туда. И мы видим, что Господь благословит, и этот день придет, и каждый получит этот плод, который он делал на этой земле, что все злое, все плохое, оно сгорит на этой земле, и что там в Царстве Божие не будет уже ни плача, ни скрежета зубов, будет радость, и будет все благословенное Господом. Поэтому, дорогие братья и сестры, нам есть за что Господа благодарить, за то, что мы являемся по вере участниками той жатвы, которая еще состоится в свое время для каждого из нас. Поэтому, дорогие братья и сестры, очень важно быть готовыми и верными и жить на этой земле так, чтобы приносить плод, плод Духа Святого. И пусть нас Господь благословит в этом желании, чтобы мы достигли той вечной отчизны, с нашим Господом там, в небесах. Аминь. Аминь. Давайте прославим нашего Господа в молитве.